Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами продолжаем читать сказку «Цветик-семицветик». Вели, чтобы мамина любимая вазочка сделалась целая. Не успела она это сказать, как черепки сами собой поползли друг к другу и стали срастаться. Мама прибежала из кухни. Глядь, а ее любимая вазочка, как ни в чем не бывало, стоит на своем месте. Мама на всякий случай погрозила Жене пальцем и послала ее гулять во двор. Пришла Женя во двор, а там мальчишки играют в памятцев. Сидят на старых досках, и в песок воткнута палка. «Мальчишки, примите меня поиграть!» Чего захотела? «Не видишь? Это Северный полюс. Мы девчонок на Северный полюс не берем». «Какой же это Северный полюс, когда это одни доски?» «Не доски, а льдины. Уходи, не мешай. У нас как раз сильное сжатие». «Значит, не примите?» «Не примем. Уходи». «И не нужно. Я и без вас на Северном полюсе сейчас буду. Только не таком, как ваш, а на самом настоящем. Я вам кошкин хвост покажу». Женя отошла в сторону под ворота, достала заветный цветик-семицветик, оторвала синий лепесток, кинула и сказала: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы я сейчас же на Северном полюсе оказалась». Не успела она это сказать, как вдруг, откуда ни возьмись, налетела вихрь, солнце пропало, сделалась страшная ночь, земля закружилась под ногами, как волчок. Женя как была в летнем платьице с голыми ногами, одна денешенька оказалась на Северном полюсе, а мороз там 100 градусов. «Ай, мамочки, замерзаю!» – закричала Женя и стала плакать. Но слезы тут же превратились в сосульки и повисли на носу, как на водосточной трубе. А тем временем из-за льдины вышло 7 белых медведей и прямехонько к девочке подошли. Один другого страшней. Первый нервный, второй злой, третий в берлоге, четвертый потертый, пятый помятый, шестой рябой, седьмой самый большой. Не помня себя от страха, Женя схватила обледеневшими пальчиками цветик-семицветик, вырвала зеленый лепесток, кинула и закричала, что есть мочи: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы я сейчас же очутилась опять на нашем дворе». И в тот же миг она очутилась опять во дворе, а мальчишки на нее смотрят и смеются. «Ну где же твой Северный полюс?» «Я была там». «Мы не видели». «Докажи». «Смотрите, у меня еще висит сосулька». «Это не сосулька, а кошкин хвост. Что взяла?» Женя обиделась и решила больше с мальчишками не водиться, а пошла на другой двор водиться с девчонками. Пришла, видит у девочек разные игрушки. У кого коляска, у кого мячик, у кого прыгалка, у кого трехколесный велосипед. У одной большая говорящая кукла в кукольном соломенной шляпе и в кукольных калошах. Взяла Женю досада. Даже глаза от зависти стали желтые, как у козы. «Ну, — думает, — я вам сейчас покажу, у кого игрушки». Вынула цветик-семицветик, оторвала оранжевый лепесток, кинула и сказала: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели,
чтобы все игрушки, какие есть на свете, были мои. А вот интересно, будут ли у нее все игрушки, которые есть на свете? Да. Мы узнаем это в следующий раз. До свидания, ребята!